Здравствуйте! Как всегда, рад приветствовать вас на нашем канале группа компании Varius. Большое количество пользователей режущего инструмента, обычно это операторы и наладчики станков ЧПУ, часто задают вопрос, откуда берутся значения режимов резания и как правильно рассчитывать их под определенную обработку, по каким формулам, какими параметрами оперировать. Все эти знания можно подчеркнуть из литературы по теории резания. Обычно такая литература имеет расширенный объем информации, исследование предназначено для глубокого изучения данной темы. Поэтому мне довольно непросто быстро сориентироваться на нужных моментах. В этом видео я хотел бы простыми словами осветить ключевые моменты данного вопроса в области фрезерования. Для начала давайте остановимся и вспомним основные термины, которыми обычно оперируем при расчетах и использовании фрезерного инструмента. Главными параметрами осевого инструмента являются режущий диаметр, диаметр хвостовика инструмента, общая длина и проточенная шейка. Другими словами, рабочая длина и главный угол в плане. Для концевых фрез зачастую он имеет значение 90 градусов, а для торцевого инструмента варьируется от 45 до 75 градусов. Рабочими параметрами принято считать глубину резания АП и ширину фрезерования АЕ. При выборе глубины и ширины обработки рекомендуется придерживаться следующих правил. Рабочая глубина резания должна составлять 2 трети от максимально возможной, а ширина резания – до 70% от диаметра инструмента, если, конечно, мы не выполняем обработку паза. На производительность также сильно влияет количество эффективных зубьев на инструменте. Для выбора режима обработки каждый производитель инструмента дает рекомендации, которые указывают в своих каталогах. Для операции фрезерования существуют два основных параметра – скорость резания и подача на зуб. Скорость резания сильно зависит от сплава пластины, обрабатываемого материала и состояния заготовки. Рекомендованные значения скорости – можно найти в бумажных каталогах, а также в электронных. В описании к видео будет ссылка на Е-каталог Тайготы. А рекомендованные значения подачи на зуб зависят от типа и габарита применяемой пластины и описаны в тех же каталогах в разделе фрезерных пластин. Итак, мы имеем рекомендации по режимам резания. Вот как их применить для фрезерного оборудования? На станках есть два других рабочих параметра – обороты шпинделя и подача стола. Как получить и рассчитать их? Очень просто. Существуют две формулы. Обороты шпинделя равняются дробь в числителе 1000 умножить на скорость резания, а в знаменателе π умножить на режущий диаметр инструмента. Расчет подачи стола выполняется по следующей формуле. Подача равняется обороты шпинделя умножить на количество эффективных зубьев и умножить на рекомендованную подачу на зуб. Давайте вместе рассмотрим пример расчета режима фрезания. Допустим, мы используем концевую фрезу Тайготек диаметром 20 мм с пластинами 4НКТ 4 габарита. Из каталога можно увидеть, то количество зубьев у данного инструмента равно 5. Предположим, что фреза будет обрабатывать углеродистую сталь 45. Для этого материала оптимальная скорость резания составляет 180 метров в минуту. Рекомендованная подача на зуб для пластины 4НКТ 04 составляет 7 сотых. Итак, рассчитываем обороты шпинделя по формуле. 1000 умножаем на 180, делим на π и диаметр 20 и получаем 2866 оборот в минуту. Следовательно, подача стола будет равняться 2866 умножить на 5 Сотых. В результате получаем 1000 мм в минуту. В следующем видео мы разберем основные проблемы при фрезеровании, с которыми сталкивается на производстве, и их решение. Если понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал ГК Вариус, чтобы ничего не пропустить. До новых встреч!